Шалом, дорогие друзья, мы продолжаем наши занятия. Я напомню, что мы разбираем песню Высоцкого, мы учим ритм. Я надеюсь, вы сделали упражнение, которое я вам задавал на прошлом уроке. То есть играли по тактам. Раз, два, три, четыре проводили. Теперь я предлагаю вам укоротить это упражнение и проводить каждый аккорд по полтакта, то есть по два раза. Таким образом, ре минор. Раз, два, ля минор. Раз, два, ми мажор. Раз, два, опять ля минор. Раз, два, ре минор. Ля минор. Ми мажор. И вот когда мы спускаемся на ля минор опять, один раз делаем ля минор. И один раз делаем ля мажор, ля септаккорд. Вот так у нас получается. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. А теперь я вам просто предлагаю вместо раз-два пропевать слова этой песни. У кого нет слов, введите поисковик браузера на компьютере, первую строчку этой песни «В сонме желтые огни». Таким образом вы найдете текст песни, пусть он у вас будет перед глазами. Итак, каждую строчку мы разобьем на две части, приблизительно равные. И на каждую часть мы посвятим по полтакта, то есть по два удара каждого аккорда. Как это будет выглядеть? Вот так. В сонме одна часть, желтые огни, вторая часть. В сонме один аккорд, ре минор, желтые огни, второй аккорд, ля минор. В сонме, ре минор, переставляем аккорд, желтые огни, переставляем аккорд, ми мажор. И хриплю, опять переставляем аккорд, ля минор. Во сне я, ля мажор. И вновь повторяем. Сначала ре минор. Повремени. Переставляем аккорд на ля минор. Повремени. Ми мажор. Утро. Ля минор мудренее. И вся песня у нас будет идти на этих трех аккордах, вернее четырех. Все время мы по кругу там так будем двигаться. И следующий куплет тоже то же самое. Но и утром все не так, ми мажор. Нет того веселья, оп, опять ре минор. Или куришь натощак, или пьешь с похмелья. Ой, раз. Да еще раз, еще много, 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 много раз. Да еще раз, или пьешь с похмелья. Очень просто, все по кругу двигаемся. Сначала в сон ми ре минор, ля минор, желтые огни, ми мажор. И хриплю, ля минор, во сне я ля мажор. Ре минор по времени, ля минор по времени, ми мажор утро, ля минор мудренее, ре минор, ну и утром, ля минор все не так, ми мажор нет того, ля минор веселья, ре минор или куришь, натоща, ми мажор или пьешь. Ля минор с похмелья. Итак, друзья, вы можете всю песню таким образом пропеть. И далее на следующем уроке, после того, как это у вас станет получаться, мы усложним этот ритм. Я вам покажу, как это сделать. Спасибо за внимание.